Чупа-чупс. Пантера кунг-фу. Вы на передаче «Открываем яйца». Тяжелые. Вот все. И что там такое? Нюша! Где это Нюша? Смотрите, где Нюша. Гадайте, где она. Вот она, Нюша. Вот наша Нюша. Лицо Маши и Медведя. Еще один такой! У нас уже синий есть. Там. Это что такое? Это вообще что такое? Ого! Мне за пана кунг-фу вот что попалось. Учитель. Шифу. Вот он. Шифу. Вот он, шифу, у него такой хвост. Он кого-то ударил. Нет, нет. Я попался. Тигрица! Куда? О, все. Ого. Есть Нюша такая, Нюша. Тигрица. Шифу попался. Он самый высокий. О. Это Шифу. Телевизор. Какой-то, в общем, телевизор. Это тигрица Нюша. Шифу. Он на дерево залез. Вот она. Смотри, как нога стоит. Это Нюша. Ставь лайк и подписывайся на канал. Пока.